Дорогі час програми «Бажаємо здоров'я» на телеканалі «Доба». Як давно ви дослухалися до свого серця? У тому сенсі, щоб подбати про його самопочуття. Ми довго радилися з колегами і вирішили цій темі присвятити окремий спецвипуск, бо вона надто важлива і надто широка. Кожен другий українець має проблеми із системою кровообігу. Це значить, що ми з вами у зоні потенційного ризику. Як зупинити епідемію серцево-судинних патологій в Україні або принаймні на теренах нашої області? Про це сьогодні будемо говорити із нашим гостем. Знайомтеся до нас прийшов головний. головний лікар Вінницького регіонального клінічного лікувально-діагностичного центру серцево-судинних патологій Володимир Гладких. Я вас вітаю, пане Володимире. Добрий день. З дебютом у нашій студії, до речі. Дякую. Пане Володимире, я вже озвучила статистику по Україні. Кожен другий у Вінницькій області. На жаль, трішки гірші цифри. Вони, вправда, в мене кількарічної давнини, але я думаю, що за ці кілька років так суттєво нічого не змінилося. Ось дивіться, на 10 тисяч населення за статистичними даними 6 тисяч 230 хворих. Це навіть більше ніж кожен другий. У чому причина такого антирекорду? це заболівання э, домінують. в общей статистике. И э, проблема сердечно-сосудистой ⁇ это э, проблема всего мира. Э, миллионы жителей ежегодно умирают по всему миру от двух основных патологий. Это инфаркт и инсульт. Э, наш регион находится в середине этой таблицы, грубо говоря, по Украине. Вот. Не самые лучшие показатели, но и не самые худшие. Уйма факторов есть для того, чтобы понять, что происходит на сегодняшний день. Это и экологии, и социальные факторы. Вот. Поздняя обращаемость, отсутствие как таковых мер по профилактике. Вот это все сводится воедино, и, и в итоге мама, мы ты... имеем ту проблему, которая есть на сегодняшний день. Мені сподобалося твердження ваше до речі, що 10% залежить від медицини, а 90% від стилю життя людини. То ви далі, якою має бути ця профілактика? Профілактика для звичайного жителя, для обичного венічаніна <пілактика> може бути <пілактика> доволі простою. <пілактика> це просто здоровий образ життя. Відказ від привычків це здорове питання. умеренные физические нагрузки, но в этом случае конечно важно упомянуть о тех факторах, которые приводят к группе риска. А это в первую очередь высокий уровень холестерина, э, сахарный диабет, артериальная гипертензия, вредные привычки, излишний вес. А ми майже в кожній програмі акцентуємо на тому, що людина там після певного віку або ось е, люди, які є в групі ризику, які ви назвали, е, час від часу мають звертатись і проводити якусь діагностику, ну хоч якусь, от що б ви порадили. Якщо людина має той самий холестерин, вона як часто має його виміряти, і до кого ще йти, і що робити? Звісно, тут важливо упомінути, що є контроль со сторони врачей. в этом плане и для каждого подход, в принципе есть индивидуальный, но э, для пациентов возраст, более возрастной группы вот в этом случае нужно уделять этому максимально э, время возможность э, для того чтобы эти все заболевания те которые есть сопутствующие э, контролировать и не допускать ихнего развития либо чтобы все эти процессы были контролируемы. Вы сказали за вековую группу. С какого века, возможно, до кардиолога нужно ходить там, раз в год? Ну, я так предбачаю, чтобы вы порадили в этом плане. А, для пожилых жителей, Это для скільки? возрастных жителей нет определенных критериев, с какого возраста нужно посещать кардиолога. Если есть какая-то симптоматика, в этом случае обязательно нужно обратиться к своему семейному врачу и получить назначение в случае каких-либо проблем к кардиологу. Вот. Либо же обратиться напрямую к нашему кардиологу нашего центра и, в принципе, он может проконсультировать по этому поводу. Но это при наличии какой-то симптоматики. Какая это должна симптоматика? В первую очередь речь идет о таких диагнозах, как стенокардия, ишемическая болезнь сердца. Либо же, если говорить доступным для наших пациентов языком, то... Это боли в области сердца, которые связаны с физической нагрузкой. Это основной симптом, основной фактор, который должен заставить нашего пациента прийти на прием к семейному врачу. На жаль, я знаю с практики, с житевых историй, что Той білі, про який ви говорите в області грудей, часто плутають з невралгіями люди, і вони йдуть в першу чергу до мануального терапевта або просто на масаж, або ну або просто знеболювальний випил. Як тут не переплутати? Бо справді за симптомами дуже схоже. Порядок вещей несколько нужно поменять в этом случае. Конечно, первый визит все-таки при, при такой симптоматике нужно осуществлять непосредственно к семейному врачу либо к кардиологу. Вот. После этого уже заниматься проблемами неврологического характера и тому подобными вещами. Пане Володимире, найпоширеніша диагностика, доступна для наших людей, это кардиограмма. Чи завжди кардиограмма может все выявить? Чи завжди все на ней видно? Кардиограмма в большинстве случаев это тот ресурс, который нам позволяет определить дальнейшую тактику или же, скажем так, получить первые данные о нашем пациенте. Если же мы разделим наших пациентов на две группы, это ургентные и плановые пациенты, то электрокардиограмма в первой группе в ургентных пациентах имеет очень важное значение, очень ключевое. Это если мы ведем речь о остром инфаркте миокарда. Когда вот болит случае, явно болит. В этом случае, конечно же, ей отдается предпочтение. Во всем мире существует очень простой алгоритм ведения себя при остром инфаркте миокарда. Это то, что должны знать наши телезрители и наши пациенты. В первую очередь, если возникает боль в области груди, боль нарастает, боль может иррадиировать в шею, может иррадиировать в руку. Виддавать. Виддавать, да присоединяется потливость к этому всему. Не нужно медлить, в первую очередь нужно вызвать скорую помощь. Это то задание, которое должен, должен выполнить пациент. На следующем этапе подключается скорая помощь. Скорая помощь как можно быстрее должна поставить предварительный диагноз и привести к нам в кардиоцентр. На третьем этапе подключаемся мы. Как только пациент приезжает к нам, мы подтверждаем диагноз. І при необхідності проводимо пацієнту коронарографію з наступним стантуруванням. Ми далі про це будемо говорити. Ви зауважили, що є різниця між ось ургентними і плановими для планових кардіограм Людина в плановому порядку хоче перевірити своє серце. Щось там її непокої, вона хоче перевірити це. Кардіограма їй все покаже. Чи треба додатковий е, список обстежень, які може якісь нюанси виявити? Насправді в діагностиці болезнь серця і різних кардіологічних патологій. Е, помимо кардиограммы делается довольно-таки много обследований. Вот в первую очередь это и велоэргометрия при ишемической болезни сердца, это и эхокардиография при каких-то структурных э, патологиях сердца, э, ну и консультация самого специалиста, которая в принципе обобщает все эти данные и э, уже приводит к. Конкретному діагнозу в тому випадку. як часто ви порадили взагалі людям робити кардіограму? Ну так, для заспокоєння себе, щоб знати, що все добре? Я думаю, що це необхідно робити, в першу чергу на различного плану профосмотрах. профасмотрах і по назначенню спеціалістів. Тобто, якщо нічого не турбує мене, то я можу і не ходити на кардіограму? Ну, якщо ж ви проходите профосмотр, то ви це повинні обов'язково зробити. І тепер про той центр, ми кількома словами вже про нього згадали. 2014 року в області заснували Вінницький регіональний клінічний лікувально-діагностичний центр серцево-судинних патологій, який ви, власне, і очолюєте. Відтоді, як існує цей центр, чи змінилася ситуація, можливо ситуація в області з пацієнтами, які мають серцево судинні патології, ті самі інфаркти? Конечно, здесь ситуация поменялась в этом плане. На сегодняшний день, за последний год, мы получили достоверное снижение летальности от острого инфаркта миокарда. Вот. Эта тенденция не наблюдалась уже долгие годы. Наш показатель по центру на сегодняшний день это 9,6% летальности. То, что касается среднего показателя по Винничине, это порядка... 14% и если брать все украинские показатели, то от 12 до 16%. Вот. То есть довольно-таки хорошие показатели. И мы четко знаем движение по европейским протоколам. Мы в свое время утвердили наши локальные протоколы, основываясь на европейских протоколах лечения ишемической болезни сердца, острого инфаркта. И в этом случае как бы, мы достоверно можем снизить летальность от этой патологии в ближайшее время, как только мы достигнем определенного количества процедур, таких как стентирование, по европейским меркам. Можно сказать, что Ваш центр ну, наикраще обладанный и кадрово, и технично в всей области? Ну, на сегодняшний день да, это единственный центр, который в принципе, имеет такую техническую подготовку и настолько э, квалифицированный персонал. Все наши специалисты проходили обучение как на территории Украины, так и за рубежом. Все довольно-таки подготовленные. Центр работает в режиме 24 на 7. Это круглосуточная поддержка такого вида. Э, Патологии... Э, лечения таких патологий. Вот. Я думаю, что пока, скажем так, по тем показателям, которые есть, наш центр занимает ведущие позиции на территории Украины. По различным направлениям, по самым свежим данным за 2015 год, мы занимаем от 2 до 4 позиции по лечению и оказанию помощи при остром инфаркте миокарда и вообще в целом по при ишемической болезни сердца. Если у человека трапился острый инфаркт, как швидко его мают доставить до вас, чтобы его врятували? Ну, в этом случае я же хочу повториться, опять же, по поводу нашего, скажем так, маршрута пациента. Это очень важная вещь. наш пациент должен в первую очередь вызвать скорую помощь. Следующим этапом это будет доставка его скорой помощи в наш центр. И третий этап это оказание помощи непосредственно пациенту уже в нашем центре. Как только возникает острая боль у пациента в области груди, которая и может отдавать в руку, может отдавать в шею, вот, при, может присоединяться при этом потливость, э, начинается отчет времени, включается секунд, секундомер. И вот каждый этот этап должен пройти должен быть пройден максимально быстро. В идеале это несколько часов или меньше? И что из области идет пациент? На сегодняшний день наиболее эффективные показатели по лечению таких патологий как раз приходится на группу тех пациентов, которые к нам доставлены в течение первых 12 часов от начала заболевания. Если же пациент доставляется несколько позже, или же по каким-либо причинам не доставляется вообще, то в этой группе летальность от острого инфаркта миокарда в три раза выше, чем в той группе пациентов, которые доставлены к нам в первые часы. Що ж, ми зробимо невеличку паузу. Дорогі друзі, хочу поділитися з вами враженнями, тому що вперше в житті на моїх очах я стала свідком того, як рятують людину з гострим інфарктом Я Хочу поділитися цими враженнями з вами. Потім ми повернемося. У студії будемо говорити, як саме рятують, і будемо коментувати цей сюжет. Отже, увага! У Вінницькому регіональному клінічному лікувально-діагностичному центрі серцево-судинних патологій майже завжди аншлаг. Потічком до амбулаторно-діагностичного відділення стікаються люди. Прийом у шість рук проводять кардіологи. Безвідмовно і практично без перерв працює ехокардіограф. Те, що не здатна виявити кардіограма у звичайній районці, безпомилково фіксує велооргометрія. Організмові дають дозу навантаження і спостерігають, як зреагує. Це свого роду медична провокація, але таких викликів в реальному житті сотні, тож кожен мусить знати свої можливості. Серце вінничанки Валентини Борисівни спровокувала буденна стресова ситуація. А до того жінка й не знала, що має зношені судини. Та да, в мене характер такий, що я все беру до серця, все, абсолютно все. Я перенервничала і в мене почався стрес такий. Я дуже перенервничала і в мене я почувствовала боль. Хворій провели коронарографію і наполегливо порекомендували встановити стенд, бо без цього прямий шлях до інфаркту. Вона погодилася і нині вже йде на одужання. Набагато стало краще. Серце зараз не турбує. Доброго дня, як почуваєтеся? А це вже інша історія, інше відділення. В палаті пацієнти, яких інфаркт не оминув. Один з них гайсинчанин Олександр Марценюк. Два дні тому його привезли сюди на швидкій допомозі. Чотири ранку мене підняла боль у цій груді. Повністю в груді дуже пекло. Я кажу, до своєї щось я кажу. Вона каже: Ну валідол і каже, що сердячко наш калат. Йому провели термінове стентування лівої коронарної артерії. Нині пацієнт посміхається і журиться лише від того, що до візиту телебачення не встиг поголитися. Дивіться, я почуваю себе як младенця. Хворий в найближчий час поступово буде збільшувати фізичні нагрузки. Життя його в подальшому не буде нічим відрізнятися від життя, яке було до інфаркту. Альтернативи стентуванню кажуть кардіологи нині немає. Воно дозволяє врятувати життя, подовжити його та уникнути інвалідності. За ходом операції пацієнт зазвичай спостерігає, бо знаходиться при свідомості. Стенд буде надійним помічником до глибокої старості, якщо сам хворий навчиться дбати про власне здоров'я. Повертаємося до нашої розмови у студії героям нашого сюжету Валентині та Олександру. Я щиро бажаю довгих років життя, і хай серце їх ніколи не турбує. І мені здається, пане Володимире, дуже важливо пояснити людям простою мовою, що відбувається з серцем в момент інфаркту, що там в судинах такого відбувається, що жартувати з цим не можна. І ось таблеткою під язик теж обійтися не вдасться. Що такое інфаркт? Інфаркт в першу чергу, це абструкція. либо, скажем так, простым языком, если говорить, это закрытие коронарного сосуда, который непосредственно кровоснабжает определенную зону в сердце. Если же внутри этого сосуда возникает атеросклеротический процесс, со временем эта атеросклеротическая бляшка извязляется, внутри образовывается тромб, и, соответственно, прекращается кровообращение к определенной зоне миокарда сердечной мышцы. В этом случае эта зона, грубо говоря, отмирает. Она не живется кровью и не работает? Да, да, в этом случае она отмирает, и способ решения этого это как раз диагностика в виде коронарографии и последующее стентирование. Я так понимаю, что на этой бляшки отбывается тривалый час, а уже когда инфаркт, это уже абсолютно она закупорилась и уже ничего не идет. Если мы говорим об остром инфаркте, зачастую это стопроцентное закрытие сосуда за счет тромбоза непосредственно в месте, где возник атеросклероз до этого. Пане Володимире, обоим героям проводили коронарографию. Что это такое? Коронарография – это процедура, которая позволяет нам выявить как таковую ишемическую болезнь сердца. выявить вот эти вот места окклюзии, места атеросклеротических поражений в коронарных сосудах. процедура сама по себе безопасная и не болезненная. по времени занимает порядка 15-20 минут особой подготовки пациента в этом плане не требует. Для проведения этой процедуры достаточно сдать предварительно общие анализы мочи крови. И после этого, скажем так, пациент уже готов к прохождению этой процедуры. Это малоинвазивно, то есть великих разрезов в людине не делают, правда? Процедура проходит двумя способами на сегодняшний день. В первую очередь это трансрадиальный доступ, это доступ через запястье. И феморальный доступ это доступ через бедро. Мы стараемся максимально проводить все наши процедуры через запястье, потому что после таких процедур наш пациент мобилен, он довольно-таки быстро восстанавливается и уже на следующий день может идти домой. Если же не требует каких-либо дальнейших вмешательств. За рахунок чего вы Я знаю, что вы пришли до нас не с пустыми руками, принесли. Я хотел бы вам продемонстрировать набор для проведения коронарографии. Он состоит из интродюсера и трех катетеров. С помощью этих катетеров через тот прокол, через этот малоинвазивный доступ, мы попадаем в аорту. Откуда відходять дві основні вот, артерії, і з допомогою їх ми этот процес? У нас ще є на столику стенд, і так само герої нашого сюжету пережили стентування. В одному випадку рекомендували його планово зробити, щоб не дотягнути до інфаркту, а в іншому просто рятували життя. Що це за стенд і яким чином він працює, що він дає людині. Стент в целом это сетчатая конструкция. Ну, мы да. На этом рисунке он, конечно, увеличен во много раз. На самом деле, в данном случае это всего лишь 18 мм длины и 3 мм диаметра. Вот. То есть, это стенты, которые вставляются в коронарные артерии в места, где был тромбоз, где возник атеросклеротический процесс. И э, с помощью этого стента мы расширяем артерию и возобновляем кровоток к пораженной области миокарда. Она отрывает стенки артерии и кровь В она удерживает эти стенки и при правильном подходе, при э, том, что пациент принимает определенного характера терапию, в ближайшее время тромбоз уже в этом месте не образуется. Але в іншому треба стежити за собою, за своїм здоров'ям. Атеросклероз це системний процес, і, відповідно, він може виникати в других коронарних артеріях, да і в других артеріях організму в цілому. Це привід просто переглянути свої погляди на життя і змінити стиль життя, щоб далі такого не було, правильно? Здоровий образ життя, конечно, і мінімальне зниження тих факторів ризику, про яких ми говорили. Основополагаючий залог успіху в этом случае. Прозвучала фраза, що альтернативи стентуванню немає. Тобто я правильно зрозуміла, що медикаментозно, якимись іншими методами такого результату досягнути неможливо. Стенце зараз панацея? Стентирование в большинствені стран, развитих стран в Європі, взагалі в цілому на сьогоднішній день, звісно, золотим стандартом лечения инфаркта миокарда. Конечно же, есть еще и альтернатива, как медикаментозное лечение, но в этом случае зачастую в большинстве развитых стран отказываются по причине того, что такие процедуры, как тромболизис, к примеру, он слишком ограничен во временных рамках, а стентирование можно провести в любое время после после того, как произошла сердечно-судистая катастрофа. Людина после стентирования живет обычным життям, она так само физически активной может быть? Пациенты, которые прошли стентирование, буквально со следующего дня, в принципе, уже ведут довольно-таки подвижный образ жизни, при, при этом всем как бы при правильной медикаментозной терапии, проблем не должно возникнуть в последующем. Вот. Болевой синдром, какие-либо еще ощущения уходят на второй план, как бы они уже не беспокоят пациентов зачастую, вот, и пациент полностью возвращается к нормальному образу жизни. Пане Володимире, повертаючись до початку розмови, мы говорили про нефтішні цифры, Коли, на вашу думку, ситуация в области сердечно судинними захворюваннями станет більш контролированной? Что для этого потрібно, Какие шаги уже можно робляться, Ну, на сегодняшний день, конечно, можно сказать, что делается довольно-таки много шагов в этом плане. И то, что касается непосредственно нас как кардиоцентра, мы абсолютно уверены в том, что если мы сможем увеличить наши процедуры до тех европейских норм до тех европейских критериев, вот, э, соответственно, мы можем достоверно получить снижение э, таких сердечно-сосудистых катастроф, инвалидизации и э, летальных случаев. Э, то, что касается проекта Мирового банка, который проходит на сегодняшний день на территории Винницкой области, то в рамках этого проекта мы делаем такого плана профилактику для наших пациентов, как э, предварительный скрининг в виде коронарографии для тех, у кого еще не переросло все в инфаркт или в подобные катастрофы. Вот. Соответственно, на сегодняшний день выделено порядка 200 наборов для проведения 200 пациентам соответственно, коронарографии и э, с последующими стентированиями для этих пациентов. Все это делается бесплатно для наших пациентов, все расходные, э, расходные материалы предоставляются бесплатно, это и наборы, и стенты, и контрастное вещество. Вот, э, то есть максимально делаем доступный этот скрининг для нашего населения. Сейчас население почуло, э, замыслилось и завтра побежит до вас. Что треба для того, чтобы попасть в эту бесплатную программу, в этих 200 Коронарографии. В первую очередь стоит упомянуть о том, что наших пациентов направляет, конечно, семейный врач. Вот, и для этого должны быть показания для проведения этой процедуры. В этом случае речь идет о нестабильной стенокардии, стабильной стенокардии 3-4 функциональный класс. И перенесённый инфаркт, при котором не делалось коронарографии и стентирования. Час нашай программа, на жаль, добігає кінця, і єдине, що попрошу у вас побажання від вас для наших глядачів, які з нами цей час провели. я хотів би всім побажати, звичайно, в першу чергу це здоров'я. Ведітьі здорову, здоровий образ життя, пощадьте ваших Спеціалістів, кардіологів, сімейних лікарів врачей при необхідності. Будьте здорові. Мені залишається нагадати вам, дорогі глядачі, хто сьогодні був з нами у цій студії. До нас приходив головний лікар Вінницького регіонального клінічного лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології Володимир Гладких. Спасибі вам, що провели з нами час. Спасибі, що довіряєте. Ми чекаємо на ваші відгуки і коментарі у соцмережі. До побачення, побачимося на телеканалі Доба рівно за тиждень.